2 серпня в Україні відзначається День високомобільних десантних військ Збройних сил України. Українські десантні війська створені на базі частин повітряно-десантних військ СРСР. Ці війська були задіяні у всіх озброєних конфліктах Радянського Союзу. Крилата піхота вписала славні сторінки в історію Великої Вітчизняної війни, пройшла суворі випробування під час війни в Афганістані. Відзначили свято і в Києві. З привітаннями до своїх побратимів звернувся ветеран ВДВ, воїн-авганець Сергій Миколаєвич Судовий. Сергей Николаевич, прежде всего я от лица ТРК Столица и газеты Неделька столичная. Хочу поздравить вас с Днем ВДВ. Спасибо, да. С Днем Крылатой пехоты, уже легендарная, которые слагают истории. истории, легенды, пишут песни и так далее. Настоящий мужчина. Что для вас это означает этот день? Ну, это воспоминания, во-первых, о боевых товарищах, тех, которых с нами нету, к сожалению земля им пухом царством небесным ну и соответственно встреча, встреча, встреча с живыми людьми которые ребятами которые воевали со мной вместе которые разделяли город и горесть и радость и вот, вот этот день это для меня ну, сказать что это праздник всего ничего не сказать потому что это вот, как один из религиозных дней там Пасха Рождество, вот этот день ВДВ, Новый год, то само собой. Мы сегодня с утра возложили цветы до памятника воинам-афганцам, зашли в церковь, побыли на панихиде, возложили цветы, поставили свечки, вспомнили ребят, которых с нами нету. Ну а соответственно после этого, как не выпить боевые 100 грамм, это так положено, так мы это сделаем мечтал, э -э, я думаю, э, ребята, которые по молодости многие мечтали, э, хотя, честно говоря, когда первый раз прыгнул с парашютом, то немножко задумался, думаю, хочется в десантные войска, и как бы, чтобы не прыгать с парашютом. И так оно и вышло, что войска десантные, а прыжков было мало, потому что в Афганистане, ну, там по технологии прыгать не получалось. Там мы прыгали, но было маленькая там маленькое расстояние, это с вертолета. Мы прыгали, так. Ну известно, кроме того, что вы еще разведчиком. Ну, да. да, разведрота, снайпер, э, да, да, Черневская школа биатлона. Да, поэтому не просто было, но с Божьей помощью жив, здоров и всем это желаю. Таня, я начал верить в Бога. Именно в Афганистане я понял, что такое дружба, что такое лопать товарища, братство. Это жизнь, и на сегодня, в принципе, по большому счету, я не жалею, что я нас служил. Если бы еще раз, как говорят, Родина позвала, я бы Именно... Я бы не, не служил там не проситься где-то там, знаете, там, рядом, там, недалеко. А, а вот я задумался над этим вопросом. Если бы, правда, еще раз в моей жизни что-то случилось подобное, я бы только туда пошел служить. Ну, я имею в виду горячие точки. А дружба, да. Дружба с ребятами, вот мы... Поддержим отношения, и ребята, не только с Украины, с Москвы, э, с Новосибирска, э, с Барнаула, мои однослуживцы. Ребята, десантники, шурави, я вам хочу пожелать в этот день праздник, наш день, день ВДВ, счастья, здоровья. Так держать. Будьте здоровы, будьте счастливы. Самое что не на есть сильная в армейском отношении подразделение род войск, это десантные войска. С праздником! Будьте здоровы! За ВДВ недавно учились мы в классе десятом, И часы проверяли по школьным звонкам, А теперь привыкайте, ребята к десантным, продуваемым всеми ветрами войскам. А теперь привыкайте, ребята к десантным, а теперь привыкайте, ребята к десантным, продуваемым всеми ветрами войскам пеняйте на том, что сурова погода, Не считайте, что строг командир без причин, Предстоит вам всего за каких-то два года, Из вчерашних юнцов превратиться в мужчин. Предстоит вам всего за каких-то два года, Предстоит вам всего за каких-то два года, Из вчерашних юнцов превратиться в мужчин.